Спасибо за сына, за то, что вы воспитали такого человека. И поэтому возьмите от администрации, от предпринимателя, от Юрьевича, это, во-первых, мой советник главы администрации, во-вторых, это предприниматель и инвестор, он просто патриот своего города, и очень болезненно то воспринимаете такие вещи все. Поэтому это подарок от всех нас, вас, как отцу погибшего бойца. Спасибо за сына. Если чем-то администрация сможет вас поддержать в любое время, приходите. Я знаю, Денис Михайлович, он на контакте здесь со всеми. Вот поверьте, любая информация передана через него, дойдет ко мне. Спасибо. Еще раз, с наступающим вас праздником, Днем Российской Федерации. И еще раз спасибо за сына. Все. Всем. Храни вас Бог.